Всем привет! Выбрался я на прогулку на зимнюю. Выпал на снег в Ленинградской области. Очень много снега. Красота обалденная. И когда я гулял, у меня пришла мысль. А если я потеряюсь в лесу зимой или летом? Что сделать? Что обычному человеку делать в лесу, когда он потерялся? И будет серия роликов на моем канале на разные темы. Как разжечь костер, где делать лежанку, что вообще делать. И мы это все будем обсуждать с вами вместе, делиться опытом. И я буду делать это первый раз. Не знаю, как получится, но будем стараться. И первый такой у меня сразу возник вопрос. Как согреться в лесу? Что для этого нужно сделать? Как развести костер? И первое видео будет посвящаться именно этому. Ну что, попробуем развести костер? Вдруг так случилось, что вы оказались или потерялись в лесу случайно. Что должно быть в портфеле в первую очередь? И что нужно сделать в первую очередь? Первое — это сказать родным, близким, куда вы направляетесь. Примерно местонахождение ваше, чтобы вас было легче найти. Вдруг вы потерялись. Такое бывает и не с опытными, и не с опытными лесоводами. Когда особенно летом вы грибы идете собирать, у вас же, как сказать, башню сносит у всех нас, и мы можем потерять ориентир, откуда мы пришли. Чтобы этого не произошло, нам нужно первое сказать, где мы находимся. Второе, когда вы заблудились, не дай бог такое случится с вами, всегда оставайтесь на месте, там, где вы потерялись. Никуда не идите, никого не ищите. Кричите, зовите, но оставайтесь на месте. Так вас будет быстрее найти и легче. Ребят, в первую очередь в портфеле должно быть, неважно, опытный вы, неопытный, главное — это вода. Второе — это ножик. На всякий случай он должен всегда быть с вами. И также спички, зажигалка. Она у меня в кармане, показывать не буду. Вот это главные части, которые нужно в лесу. Вам нужно расчистить место для костра. Для чего нужен костер? Чтобы, мало ли, звери, да, какие-то есть в лесу, чтобы вы не боялись. И также для обогрева вашего организма. Потому что когда наступает переохлаждение, может потеряться рассудок, сознание, и можно просто погибнуть. Что мы делаем? Мы сначала расчищаем место для огня, где у вас будет огонь. Вот, расчистили, посмотрели, да, что все было хорошо. Все, утоптали, промотали. Все, у вас место для огня есть. Это очень хорошо. Дальше, что мы делаем? Надо найти, из чего разжигать. Самый идеальный вариант — это у нас береза. Именно кора березы. Это самый идеальный вариант. Неважно, какая она будет, мокрая, сухая, она всегда у вас загорится. Главное вам найти березу. Если нет березы, то ищите маленькие веточки, они всегда сухие. Вот у меня есть береза. Сейчас будем ковырять ее. Нам главное взять от нее кору. Как это делается? Делается легко. Я взял обычный ножик, чтобы вам показать, что не важно, какой ножик у вас есть. Главное, чтобы он был. Мы надрезаем кору. Вот так вот это делаем. Видите, она сырая, но ничего страшного. И нам нужно вот такие вот веточки коры.
Вот, и мы должны вот такие вот коры лепесточки готовим для огня. Чем больше, чем лучше будет для вас. Сейчас давайте еще чуть-чуть. Потому что дрова у нас сырые. И нужно будет много хвороста, чтобы это все разжечь. Ну, конечно, очень интересно, что получится. Но я думаю, все получится. Все, когда вы подготовили кору, ищем маленькие дровишки, маленькие веточки тоненькие, чтобы они быстро разгорелись у нас. Я думаю, этого будет достаточно. Сейчас посмотрим, будет ли достаточно или нет. Вдруг нету сухостоя в лесу. Вот нету сухостоя, да, либо он под снегом, либо где-то. Самый хороший вариант — это у нас вот такие маленькие елочка. Вот так вот наламываете, берете вот так вот. Они всегда сухие, тоненькие. Отряхаете. И они загорятся очень быстро у вас. Потому что сухостой я что-то не нашел. А вот это нам как раз пригодится. Вон они сухие, ломаются на раз-два. Так, собираете побольше, чтобы они были. А то они прогорают быстро. И чтобы много раз не бегать, так хорошо ломаются. Ну что, пойдем пробовать. Что, ребят, начнем зажигать. Я, кстати, собрал сухостой, чуть-чуть нашел в лесу. Видите, как хорошо горит кора. Мокрая, да. Не есть хорошо. Но что делать? Видите, чем больше коры, чем должно быть лучше. И потихонечку, потихонечку, не торопясь, закладываете кору, чтобы у вас была кора сначала. Потому что без коры вы не сможете ничего разжечь. Особенно в мокром лесу. Все, и потихонечку, потихонечку, когда у вас разгорелось, вы должны закладывать вот такие маленькие веточки. Ломаете их просто. И вот так вот прям кладете в костер. Чем больше, чем лучше. Можно продавить. Сейчас закладываем сухостоя тоже. Сразу же сверху, чтобы он чуть-чуть оттаял, чтобы у нас был сухим. Все, разгорается потихонечку. Сейчас посмотрим после.
we can fly. Things just feel heavy tonight. I'm tasting. Ну вот, спустя 10 минут у нас он разгорается потихоньку, костерчик. Почему потихоньку? Потому что дрова влажные. Сначала он дымит, а потом он вспыхнет, и будет все хорошо. Ваша задача потихоньку обкладывать дровами, чтобы они сушились уже в это время, когда огонь подойдет к ним. И у вас будет очень хороший огонь. Давайте еще подождем минут 20, наверное. Он разгорится, и покажу вам конечный результат моего огня. Хороший у нас костер. Пока что маленький. Вот, прошло минут 20. Он начинает разгораться постепенно. Жар уже внутри хороший. Вот первое правило выживания. Развести огонь, чтобы согреться. Ну что, мы с вами молодцы. Развели костер. Хорошо горит. Тепло. В следующем серии расскажу вам, как главное ориентироваться в лесу. Этот вопрос очень тяжелый, очень серьезный и требует много усилий. В следующем видеоролике я покажу, как это делать. Наблюдайте, смотрите вместе на канале Медведь Влог. Ах, да, и забыл. Конечно же, подписывайтесь.